Последнее время срывает голос, поэтому давайте сильно не мучить. Олег Александрович, да. готовы? Все. Олег Александрович, ну, к сожалению, сезон для нашей команды завершен. Я думаю, что завершен не совсем так, как нам бы всем хотелось. И уж точно не совсем так, как это планировалось еще несколько месяцев назад. Но мы должны принять этот факт и, может быть, сейчас по горячим следам проанализировать причины того что случилось в этой серии того что случилось в этой серии проанализировать э, так получилось что команда баскетбольного клуба Одесса подошла э, к плей-оффу в состоянии когда мы в два-в три раза были слабее физически азамаши э, на после отъезда легионеров на тройку Агафонов, Кривич и Артамонов легла сумасшедшая нагрузка. Они играли, отыграли эти пять или шесть игр по 35-37 минут. И к играм плей они очень сильно выдохлись. А если честно, в принципе, других вариантов и других возможностей Использовать кого-либо и дать им меньше игрового времени не представлялось мне возможным. Можно было вообще в голову не попасть. И поэтому Джастин приехал после 40-дневного перерыва. Он не особо тренировался. Вот, потому что, если честно, мы с ним разговаривали, он не особо надеялся на то, что все поправиться он сможет вернуться поэтому вы видели и по игре с э, в первой с базовой, в мариуполе и по второй игре мы проиграли физически мы проиграли все единоборства они были физически сильнее они были быстрее они они были мощнее во всех компонентах плюс на усталости они гораздо лучше попадали нас что у нас 36 на 22 процента, да, я имею в виду дальние броски. То есть под конец сезона у того же Кривича на усталость он уже не мог попасть, Артамонов. Вот, что касается всего, поэтому мы так, в принципе, и проиграли эту серию. Что касается всего сезона в целом, то, естественно, мы все помним, что мы очень неплохо Начали неплохо, как долгое время шли на третьем месте. Вот. И состав комплектовался так, что у каждого из исполнителей была отведена своя определенная роль. И, естественно, после того, как уехали иностранцы, то, ну, допустим, тот же Носков, который, или Парвадов, которые изначально не планировались и не заигрывались в позиции первого номера, естественно, они не могли играть на этой позиции. То есть мы где-то моментами пытались, но из этого ничего хорошего не получалось. Опять же, какие-то игроки несли такие, скажем так, более защитные и ролевые функции и сразу же, понимаете, за неделю, за две перестроить игрока, который прошел предсезонку, начиная с августа и выполнял до февраля месяца одни функции, и за неделю заставить его делать что-то другое, это очень тяжело. Тем более команда комплектовалась так, чтобы вот не было, честно скажем, не было у нас таких великих мастеров-виртуозов, которые могли бы делать все и играть на любой позиции. Поэтому за счет там, сильных сторон одного игрока закрывались слабые стороны другого игрока на определенной позиции. А когда легионеры разъехались, то у нас во многих местах остались только слабые стороны. Пытались что-то, как говорят у нас, мутили, но, видите, в конце не вымутили. Замаш же обыгрался этой молодежью в ВТБ. Мы смотрели их игры, допустим, с химками, хоть они и проиграли там порядка 20 очков, но выглядели очень прилично. Эти ребята получили колоссальнейший опыт, сыграв с одними из лучших команд Европы. Вот. И они подошли. Они, если мы сделали один или два шага назад, то они сделали в своем баскетболе, наверное, даже скачок вперед и совсем не в разных силах мы не в равных силах мы подошли к Белфу. Исчерпывающий ответ, на мой взгляд, да. ну, один вопрос, пожалуйста. Даже не вопрос. Хотим поблагодарить вас за вас и менеджмент клуба за очень хорошие Сезон, какой бы он ни сложился, как бы он ни закончился, но тем не менее, селекция была очень качественная. И команда, несмотря на не самый большой бюджет, находилась в числе лидеров. Это большой, большой плюс ваш, как тренера и менеджера клуба. Надеемся, что если все у нас будет нормально, что вы продолжите двигаться в том же направлении. Понимаем, что окончание сезона, в принципе, смазано не по баскетбольным причинам, Поэтому спасибо за такое вот хорошее начало и за то, что мы поняли, что в принципе есть, есть у вас возможности, есть у вас разум, чтобы команда могла добиться многого. Большое спасибо. Я, в свою очередь, естественно, хочу поблагодарить наших болельщиков которые всегда нас поддерживали. В Одессе очень специфический болельщик, которого не обманешь, который фальш, фальш очень тонко чувствует. И поэтому э, перед таким болельщиком вдвойне приятно играть и играть хорошо. Спасибо вам за поддержку, которую мы чувствуем на протяжении всего сезона. И я хочу сказать, что у нас были непростые моменты, вы помните, там и с очками, и еще определенные моменты. Мы всегда чувствовали поддержку болельщиков, и это всегда нам очень сильно помогало. Еще раз от меня лично, от президента, от всего его руководства и от всех игроков огромное вам спасибо. Спасибо. И вам. Спасибо.